Итак, ребята, наконец-то освободился, сделал все работы. Такая прекрасная зима, сегодня 2 декабря, на улице плюс 20, сухо. Начинаю делать печку, а то топлю электричеством. В общем, есть у нас в наличии плита, вот такая, она перевернута, здесь у нее паз. Чугунную я ее очистил, еще покрашу потом термокраской. Плита где-то 40 на 45. Есть, собрал я трубы 102 разные по черметам, там у знакомых, это мне отдали с теплицы взамен на то, что я другую поставил. Есть у меня вот такие 2 отвода на дымоход. Есть у меня вот такая труба от бойлера, которую я когда-то демонтировал. 325 толстостенная, где-то 8. Сейчас буду делать плиту сверху, буду делать переход. Купил квадратик 12, буду делать рамку. Из него вот такой квадрат, переходящий в круг. Здесь будет вертикальная дверца стеклянная. Вот у меня от духовки есть стеклышко, вот такое жаропрочное. Где-то искал его, думал, выкинул. Все-таки нашел, это хорошо. В общем, печка будет поддувальца плотная, герметичная, регулируемая, с подачей тонкой регулировки воздуха, чтобы пиролизом топить и золу выгребать. В общем, сделаю ее на ножках, торцану здесь, подрежу, для того, чтобы плита была в уровень со столешницей на кухне. Знаете, иногда так хорошо жить, такое хорошее настроение иногда. Сейчас поеду в парк жонглировать. Еще купил акрил жидкий, буду реставрировать свою чугунную ванну. Потому что мастера говорят, что только глупый человек выкидывает чугунную ванну. У чугунной ванны нет срока службы. Ее можно в любом состоянии отреставрировать до идеала. Плохо те, кто выкидывают чугунные и ставят эти тонкостенные барабаны. Колодец уже полный. Вот у меня в хозяйстве появился вот такой 140-й двутавр, или 120-й, или 160-й, что-то не скажу. Я его выдернул донкратом из земли. Он торчал 1,5 метра в земле. Вот у знакомого торчал, он говорит, срежь его, забери, мешает во дворе. Я его выдернул. Какая травка зеленая среди зимы растет. Я сделаю из него стенд для испытания на разрыв различных. В общем, буду разрывать полосу 20 на 4. Буду разрывать профилек 15 на 15. Сколько он держит на отрыв, сварочные швы, сколько сделаю здесь рычаг просто 1 к 10. Буду испытывать на срез саморезы, сколько держат те или иные саморезы на выдергивание, на срез. Сделаю такой стенд испытательный из этого двутавра. Никак не доделаю свою колесницу. Вот сварил. Еще нужно для колес сделать ответные части, потому что они не консольные. Из профиля 60 на 40 сделал вот такое подобие лестницы, которая в будущем будет работать как лестница. Сделал здесь 2-ю перемычку, такую пластину нашел, приварил с отверстием. Это будет прицеп для мотоцикла. Здесь приварил фаркоп из рулевой тяги шаровой окушки. Вот это от старой кровати пластины. Здесь вот 8 резьба. Притянул под крепление. Здесь к багажнику закрепил. А из этой рулевой, из этой тяги, вот шаровой, которая в рулевой рейке ходила, я сделаю ручку для печки. Она будет открываться с помощью вот этой рукоятки. В общем, желаю всем здоровья, вдохновения, мира, вот, гармонии, чтобы в мире восторжествовала правда. Вот лопату подборную очистил от бетона старую, нашел, валялась с обломанной ручкой в листьях, покрасил, будет новая. Купил асбестовый шнур, будет под дверцу, все буду уплотнять. Ладно, зимнее солнышко
катится к закату. Сейчас искупаюсь, приму душ и поеду в парк. Приходите, будем учиться жонглировать. Так, рассказы уличного жонглера. Люблю Кубань. Какая тишина и покой. В этом небе, этих спящих деревьях. Очень медленно моя печка получается. В общем, верхний переходник сварен. Я с ней занимаюсь как-то спустя рукава очень медленно. То есть поддувало у меня изготовлено. Такое поддувало совок. Вот, с уплотнителем асбестовым. То есть оно сюда входит идеально плотненько, герметично. Таким образом. И можно потихоньку регулировать поддув воздуха по миллиметру. Ну и плюс вытащил, а там зола. Вот сейчас 4 или 5 кругов стер. Вот крышку вырезал. Это толстостенные трубы. Так, хватаемся. Вот крышку вырезал. Внутри труба прокрашена чуть-чуть белой термокраской. Просто испытал, как она работает. Здесь у нас будет вставляться вот такой вот переходник под стеклянную дверцу. Чугунную плиту покрасил. Вот стеклянную дверцу ставил в рамку. Там все проложено асбестовым шнуром. Будет примерно вот так. Основная толстостенная труба тоже зачистится. Тоже будет черненькая. Здесь будет 4 ножки. Такие под 45. С пятачками, как у летающей тарелочки. Вот такую изготовил рамку переходник, которая будет прикручиваться. Вот сейчас делаю, она будет не привариваться, она будет именно прикручиваться, чтобы у меня была разборная печка, чтобы потом в будущем можно было изготавливать детали по чертежам и собирать в большом количестве. Ладно, асбестовая, временно, чтобы асбест не отпал, я нити асбестовые наклеиваю на силикон. Ну, она потом прижмется. Все, и там они останутся. В общем, пришлось вот подогнать деталь. Сейчас прокрашу, прикручу, притяну. И буду собирать дальше. Дверь, навесы приваривать и колосник. Обувь сушится. На выходе труба уже не горячая. Основная температура отдается здесь. Горяченько. Никакого дыма нет. Тяга очень хорошая. Это постелил такой старый советский толстый брезент
который не горючий. Я его постирал, но он еще не высох. Он еще влажный. И шифер. Здесь заслонка на пружинке. Да, чтобы сама не закрывалась, не открывалась. Здесь сзади приварен теплообменник из 160-го швеллера. В толстостенной трубе восьмерки приварен швеллер, заглушен. 32-я труба выход, 32-я труба обратка. Здесь накрутится уголок и будет подача воды. Вместо перил будет подача. Дальше пойдет на полотенцесушитель и на теплый пол.